начале программы я сообщаю, что лично для меня романтичные высокоинтеллектуальные юриспруденции, девушки в строгой одежде, ведущие себя толерантно в отношении меня. И прошу поздравить экстрасенсов, телепатов, передатчиков умеющих напрямую говорить с органическими электромагнитными колебаниями, информацией своей слуховой памяти числе и с Украины, в Россию и на антенны устройства негласного сбора. Такая, я бы сказала, э, секретная информация. Информации такие, такие аудиозаписи да, в длительном среде лично собирал мой выродный по брат, полковник российской милиции Куневич Геннадий Аркадьевич. На выполнение приказа генерала Владимирского областного ФР. Галинушка, Мирон расписалась. Мирон расписал.